Угу. Даша, э, прошла последняя игра, она очень была напряженная, как, как твои эмоции, как твои впечатления? Эмоции супер, единственный минус, мы не сыгранные были, у нас два новых игрока, которые, с которыми мы не играли, но если бы мы играли с ними все время, мы бы всех порвали просто, мы просто the best. Окей, то есть стратегия на следующий период? Ну, сыграться. Не знаю, будет ли получаться, но было бы, конечно. Какая твоя зона самая любимая? Да, и удар или принятие ударов? Ну, я люблю под сеткой, я люблю центр. И самая моя нелюбимая – это вот эти зад, там сильные подачи постоянные. Не могу никак как думаешь в турнире кто из игроков э, наибольших круто вытягивал э, сегодня за, за всех да, и всех да, да. саня наверное из ХБЛ? не, не э, ваши с наши? ваши. я спросила со всех Sorry, да. у нас у нас нулева классно Филечка, играл я молодец сережа мой Шу, муж ты самый ты лучший том, <laughs> вообще мы все взять. постарались прям и лерка сегодня молодец и эля. Назад, и эля все все короче все круто и макс классно играл хотя мы даже не сыграны как ну, я считаю, так мы все шикарно. Ну С нашими спасибо. данными. Спасибо.